Здесь еще очень важный момент. Говорит, хорошее решение – это плод большого опыта. А большой опыт – это плод многих ошибок. Поэтому у меня опыт только из-за ошибок. Просто Хайрат моложе еще столько не совершил. Да. Еще очень большие ошибки какие? Очень часто молодые предприниматели путают свой карман с карманом компании. Очень часто. Это просто сплошь и рядом. Путают расчетный счет, кассу со своим личным. Думают, я 100% акционер, что там? На самом деле это огромнейшая ошибка. Дальше. Очень большая ошибка, когда молодые предприниматели пользуются при расчете прибыли кассовым методом. Кассовый метод, он ошибочный метод, когда вы его применяете для расчета прибыли, потому что там не учитывается много моментов. Вот это я просто не буду углубляться, но просто запомните и потом поизучайте. Кто знает бухучет, он сразу понимает, что это очень важно. Большая ошибка в том, что при расчете прибыли многие молодые бизнесмены пользуются кассовым методом. При расчете прибыли нельзя пользоваться кассовым методом. Дальше. Там дальше бухгалтерия. Просто это запишите, а потом изучите, что такое кассовый метод. Дальше. Не разбираться в бухгалтерском учете. Это, вот представьте, вы играете какую-то игру, и вы не знаете, как ведется счет. Глупость же, да? Вот вы играете в футбол и не знаете, как считать, кто победил, как считаются очки, не знаете. Как вы выиграете, если вы не знаете, как ведется счет в этой игре? Так вот, бизнес – это игра, а бухгалтерия – это порядок ведения счета в этой игре. Вы выигрываете или проигрываете? Чтобы не было так, что я чувствую, по очкам веду. Вот. Да. Это наука точно, вы должны четко знать, вы ведете или не ведете, они чувствуют там это. Да. Поэтому знание основ бухгалтерского учета – это как отче наш для любого бизнесмена. Дальше. Неправильное понимание активов и пассивов. Дело в том, что когда вы начнете изучать бухгалтерию, там у самой бухгалтерии куча недостатков. Но это вы узнаете, если глубже погрузитесь. Но вот простой пример. Многие считают, что, например, машина – это актив. Потому что по бухгалтерии он идет так, что собственные средства по правой колонке, на левой колонке это деньги на расчетном счету, потом я эти деньги перегоняю на покупку машины, потом машину ставлю в активы как основные средства. И у меня в активах машина. На самом деле это не актив, это пассив. Вы должны четко понять, все, что требует от вас денег, то пассив. Все, что вам приносит деньги, то актив. Вот это очень важное понимание. Вот это различие от традиционного бухучета и вашего должно быть на вашем уровне. Дальше. Все предпринимательские проекты, начинающиеся с того, где взять деньги и куда потратить, обречены на провал. То есть, если вы начинаете бизнес с того, чтобы, где взять деньги, у кого занять, где найти инвестора, либо, каких спецов нанять, где офис снять, где купить там компьютер, где купить машину и так далее. По сути, это вопросы два. Где взять деньги, куда потратить? Если вы с этого начинаете, ваш бизнес обречен. Вы не об этом должны думать. То есть вы не должны думать, где взять деньги. Вопрос, где взять деньги, придет после того, как у вас уже есть клиент, нужды которого вы удовлетворяете. И вы хотите удовлетворить нужды большего количества клиентов. И тогда у вас должен возникнуть вопрос, где бы мне взять деньги, чтобы еще большему количеству клиентов что-то сделать. Дальше. 5-й блок вопросов – это продажи и клиенты. Вот неумение продавать – это большая ошибка. Умение продавать есть основа любого бизнеса. А для того, чтобы продавать, не нужно читать книжки, нужно практиковаться. Продажи – это прежде всего практика. Конечно, книжки тоже надо читать, но практика – это прежде всего, потому что вы можете в книжках что угодно там прочитать, вот условно. Я могу, извиняюсь за выражение, прочитать много книг, как снять девушку. Ну а толку, если я ее боюсь? Толку, да. Никакого толка от моих знаний нет, если я пришел тых-мых, даже не знаю, о чем ей говорить, о погоде, там, банальщину говорить, я знания, есть они у меня,
А есть ребята, которые ни одной книжки не читали, а делают это вот так. Почему? Потому что он практикуется там постоянно, да, и ты думаешь, блин, и самое страшное, что я сколько раз в студенческие годы убеждался, что красавчики не могут снять девчонку, а уроды делают это вот так. Ну, я утрирую, конечно, но смысл такой, что это не... Нет. Я утрирую, я ко вторым себе больше отношусь. Я утрирую, но вопрос в том, что это еще раз показывает, что не внешность решает. Не внешность решает, а другие качества. Поэтому вот умение продавать – это практика. Еще очень важен такой момент. Незнание логики торговли. Сама логика. Вот когда вы начинаете что-то, вы сначала попытайтесь что-то кому-то продать. Сделайте одну транзакцию. Сделали транзакцию, постарайтесь, чтобы эта транзакция у вас вышла без убытка. Не старайтесь заработать сразу прибыль. Сначала порядок такой. Вы делаете транзакцию и не получаете прибыль, но и не получаете убытка. После этого вы делаете транзакцию, попытайтесь получить прибыль. После этого вы попытаетесь сделать побольше таких транзакций, где дает вам прибыль. То есть логика в том, что сначала нужно научиться не терять деньги, потом сделать транзакции, заработать деньги, потом надо сделать много транзакций, а потом надо удешевлять транзакции и строить уже оборонительные рвы от конкурентов. То есть удешевлять, там повышать надежность, стабилизировать и так далее. Но самое главное начинается с первой простой итерации – продать что-то без убытков. Второй момент – продать что-то с прибылью. Третий момент – продать много с прибылью. Четвертый момент – уже нанять сотрудника, офис, может быть, взять дополнительные деньги и так далее, и так далее. Дальше. Еще одна ошибка – это незнание своих клиентов, рынков товара. Но это по этому поводу очень много учебников, можете почитать, но это тоже большая ошибка. Еще одна большая ошибка – влюбленность в свой товар. Многие клиенты, многие бизнесмены любят свой товар, и они вот пытаются его защищать всячески. Надо не защищать, надо слушать, что клиент хочет. То есть клиент не любит, когда ему товар впаривают. И он любит, когда вы решаете его проблему. А когда вы любите свой товар, влюблены в него, вы не видите, вы не слушаете, у вас уши заткнуты. Дальше. Это как любители айфона, да? Да. Теперь еще один неправильный подход к транзакции – это в продажах, особенно молодые бизнесмены не учитывают такую вещь. Важна не одна транзакция, а long-term value, то есть долгосрочная ценность клиента. Long-term value, LTV, это в IT-бизнесе широко распространено, это сколько денег вы можете выжать, грубо говоря, с клиента в течение всей его жизни. Или в течение жизни ваших с ним взаимоотношений. То есть, если вы, понятно, впарите одну сделку, понятно, на этом все сдохло. Значит, за эту жизнь я с него только вот это мог заработать. Все. А если я ему не впарил, а удовлетворил его нужды, потом еще позвонил, спросил, как дела, потом я знаю, что у него, если это что-то сломается, он обязательно опять ко мне придет. Я опять ему продам. И так всю жизнь. Поэтому отношения с клиентом нужно выстраивать такие пожизненные. Дальше, очень важно, я читал про одного продавца автомобилей в США. В США молодцы они, конечно, куча разных конкурсов. И вот там они устроили соревнования на лучшего продавца. И вот этот продавец автомобилей, молодой парень, он продал кучу автомобилей. И у него спросили, в чем секрет его продаж. Вот интересно, он, я считаю, гениальный продавец. Он ответил вот что. Я, говорит, сначала продаю клиенту себя, а потом отдаю свой товар в подарок. То есть вы поняли, да? Что значит продать себя? Это значит понравиться клиенту, влюбить клиента в себя, чтобы он, вот клиент ради тебя на все был готов. А потом только он автомобиль, ну там, он говорит, что а потом я дарю свой товар клиенту. Сначала продаю себя, а потом дарю автомобиль в подарок. Поэтому продать себя – это номер один качество любого бизнесмена. То есть это вы по жизни очень часто будете себя продавать. Это инвесторам, покупателям, клиентам, своим сотрудникам, всем заинтересованным людям вы должны себя продать.
Поэтому умение продавать – это жизненно важное качество для бизнесмена. И еще одно очень важное в сфере продаж, блоки продаж, это умение отличить ценность от цены товара. Вы, когда клиенту, вот я как до этого сказал в примере, если вы конкурируете с конкурентами по цене, то у вас мало шансов. Вы должны конкурировать по ценности. Вы должны клиенту давать больше ценностей, меньше цены. Тогда клиент всегда будет ваш. Больше ценностей, меньше цены. Условно там ценность этой воды, цена этой воды, например, $1, но если человек испытывает жажду, он готов платить и $5. Да? И вот вы, смысл, чтобы продать эту воду за $1 клиенту, который испытывает жажду. В результате ценности он получил на $5, а заплатил вам $1. То есть вот это очень важно.